ребятки, ты на канале Помидорка, подпишись, я играю за мальчика, все для вас. Я не плагиачу, не надо мне тут писать в комментариях, бомбить. А пока что подпишись на мой канал и поставь лайк. Итак, погнали. Как вы видите, у меня есть 22 золота, и я их буду сегодня тратить на, куплю подарки свадебные, и потом их открою. Подарки я буду покупать, наверное, маленькие, потому что чтобы больше было. Так, мы пришли. Кто создал события, походу? Кто создал события? События кто создал, ребят? Так, ладно, домой пойдемте. Пойдемте еще найдем. Так вот, пошлите. Короче, у меня такая фигня, то что я сейчас типа напишу свой канал, и он у меня не покажется. Результата. Сейчас я вам все покажу внимательно. Так, видите, результат 0. Мой канал. Сейчас я вам покажу, как он называется полностью. Так, заходим. Видите, помидорка. В смысле? Напишите, почему такая фигня, хотя я недавно, вот прям недавно, наверное, из-за этого, я думаю, мне переименовать свой канал или нет. Потому что надо как-то что-то делать, потому что, не хочется такое, не хочется, чтобы так было вообще. И не очень так надо. Мне это вообще не нравится. Вообще не нравится. Надеюсь, меня хорошо слышно, да? Мне это не нравится, и пойдемте дальше играть нашу игру аватарию. Еще тупуна, чего? Может, она беги, если у меня бан 43 минуты. Чё? Ой, минутку. Свадьба пела и плясала. Так. Кто женится? Кто невеста? Я пока что-то никого не вижу, странно. Ну, подождем. Вот это! Она купила кольца за 100! Это правда. Видите? Замужем. Кольца у нее, конечно. Ну, молодец. Зачем такие кольца дорогие покупать? Я вообще не представляю. Ждем. Я поняла, кто невеста. До меня сейчас дошло. Куда она ушла? Где она? Я слепая, что ли? Ладно, ждем. Я ее нашла. Я с ней не дружу. Давайте сейчас ее добавим в приятие. Ого! Погоди. Сколько? Кто это срочно? Давай будет свидетель. Дуй сюда. Хорошо, дую сюда. Не в сети, ну ладно. Ты женишься? Ты женишься. Ничего страшного, если не... Блин, фигня у меня. Ты женишься. Ты женишься? Угу. Так, где ее муж? Как еще раз? Так. Вот он. Я ща куплю кошелек, а вы верните. Окей. Так. Ой, блин, не туда.
Я сейчас куплю кошелек, а вы его верните. Ок. Ок. Мог. Так, смотрим, вернут они или нет. Конечно, вас берем. Давайте за 15 купим, что ли. Или... Ну, за 15 интересней. Давайте напишем верни. Верни мне его. Давайте. А вдруг они меня выгонят? Давайте назад. Давайте мне мой кошелек. Меняться. Вот, все. Давайте. Ждем, типа. Что им дадим там? Ведь худо. Почему он не ходит? Тузик. Я думала, блин, я боюсь, что он не отдаст мне. Нет, давайте мы вот это. Чего? Вы видите вот этого пользователя, который меня выгнал. Я расстроена, то, что такие люди до сих пор живут на свете, потому что я не хотела, чтобы все. Я думала, мне его вернут. Его мне, как вы увидели, не вернули. И такие люди бывают очень часто, как что не обманывайтесь. И давайте, пожалуй, пойдем еще раз на свадьбу какую-нибудь. И посмотрим, сколько людей отдадут точно. Так. Свадьба. Так, идем сюда. Они просто неблагодарные. Нет, ну надо, блин, только... Кто создал события, кто женится? Кто женится? Кто женится? Кто событие? Кто событие создал? Так, я. Окей. Сейчас подарим. Ой, блин, зачем я ушла домой? Ну, это последний раз, потому что я... Так, мы идем заново на события. И сейчас будем писать, типа, то, что верните, типа, кошелек. Надеюсь, таких людей честно и много. Верните, пожалуйста. Так, свидетель, все. Верните, пожалуйста. Так, я согласен быть свидетелем. И смотрим. Вот. Да, ете кошелек. Отдайте кошелек. Так. Смотрим. Отдайте. Вот. Дайте кошелек. Я снимаю. Я все. Как обычно. Бесит. Люди, вы о чем думаете, когда так делаете? Вы... Я хочу вам сказать то, что нельзя так делать. Вы это понимаете? Нельзя. О чем вы думаете вообще? У меня уже золота нету, вообще голосов нету. С вами была Помидорка. Всем пока.